Меня зовут Екатерина, я мама четверых детей. Один из моих детей, моя дочка Настя, она имеет инвалидность. Сами мы луганчане, сейчас проживаем в городе Северодонецке уже 7 лет. Мы ходим на плавание, мы ходим на занятия к частному педагогу и мы ходим в реабилитационный центр. Самая главная проблема у мамы – это нехватка времени, нехватка ресурсов. Как любая мама, я, конечно, хочу дать своим детям как можно больше. И это не только касается ребенка с особыми потребностями. Это все дети. Они все дети стоят маминого внимания. Чтобы что-то дать, надо его где-то взять. А взять это только у себя, больше негде. И вот этот поиск все время, внутренняя концентрация, настройка, поиск сил и, и даже вот все равно при том, что я выкладываюсь, да, ну, я, так скажем, в среднем я неплохая мама, я очень стараюсь быть неплохой матерью, но как бы то ни было, вечером все равно я думаю о том, что лишний раз не обняла, лишний раз чего-то не сказала. В кафе мама не ходит для себя без причины. Смена деятельности ⁇ это как самый доступный источник для мамы пополнения ресурса. Я выбираю только ту, которая совместима с материнством. Я руководитель общественной организации, родительского мамодия называется организация. Это родительское сообщество семей социально уязвимых категорий населения. Большая часть из них это семьи, которые воспитывают детей с инвалидностью, с особыми образовательными потребностями и также многодетные и малообеспеченные семьи. Мы предлагаем мамам разные варианты поддержки, йога, поход в театр, там еще что-то. Но вот такое самое простое, как поговорить, оно оказалось вообще самое эффективное. Наша встреча была очень живая. И были и слезы, были и смех, и раздражение. Группы взаимопомощи, они дали мамам, во-первых, круг общения, там, где ее понимают и принимают без безосудительно в таком кругу, как оказалось, очень комфортно находиться и вообще говорить о своих проблемах. И можно даже сказать то, что ты, тебе хотелось бы сказать, но ты все время себя сдерживал, ну, потому что не было где это сказать. И плюс никто эту информацию как-то ну, не использует против тебя, а она как-то вот уходит, как негативная энергия, как-то вот эта усталость скоплена за годы, она как-то уходит, как воздух уходит и растворяется они так встряхнулись, у них появилась возможность взглянуть на это все как-то так на себя, со стороны, оценить себя, повысить свою ценность да, для себя же, повысить ценность своего материнства, что это нужно. Мама – это как призма увеличительного стекла между социумом и ребенком. И если нужно поддержать ребенка, то для начала нужно поддержать маму. Мама в ресурсе, у ребенка все в порядке. Мама вне ресурса ⁇ это проблемы в семье, проблемы у ребенка всячески. То есть мама источник для ребенка вдохновения, жизни и здоровья. Поэтому я очень благодарна за возможность участия в проекте для себя, для наших мамочек. И сейчас было очень много обратной связи у нас на улице, что маму очень благодарна. Это для них как лоток свежего воздуха. А сейчас сейчас они это понесут все домой и множат и отдадут ребенку. Приумножат значительно приумножат и отдадут ребенку. Поэтому очень значимо вот такие вещи мы и сами к ним к ним пришли и долучились до вашего проекта. Это очень нужно и очень эффективно.